сложно справиться с одним каким-то признаком, например, только с храпом, не налаживая работу сердечно-сосудистой или дыхательной системы. Что же делать в этой ситуации? Естественно, разорвать этот порочный круг можно только при условии того, что вы имеете такое желание, стремление, набрались терпения, потому что за один день исправить ситуацию не удается. И действительно человек готов к борьбе за свою собственную жизнь, потому что по-другому вопрос ставить очень трудно. Днем спит, утомляется, плохо работает, вечером пытается как-то наладить свой сон с помощью снотворных, а это очень опасная вещь, потому что именно снотворные угнетают дыхательный центр. Для того, чтобы ввести человеческий организм в состояние сна, он расслабляет и мускулатуры, что тоже также усиливает и храп, и ночное апноэ. Поэтому самим бороться с данной ситуацией лучше не пытаться этого делать. Поэтому, естественно, запомнить нужно что? Лучше перед сном прогуляться. Никак не назначать самим себе снотворные и пользоваться ими без всякого контроля. Далее помнить о том, что у вас в этой ситуации снотворные вызывают даже в молодом возрасте угнетение дыхательного центра. Такими же свойствами обладают и назначаемые очень часто сейчас препараты, которые можно купить в аптеке, даже и без всякого рецепта. Это антидепрессанты, которые также угнетают дыхательный центр, затрудняя процесс вдоха и выдоха. Естественными противниками нашей сегодняшней программы по борьбе с храпом и ночным апноэ является употребление и спиртных напитков, которые усиливают, естественно, режим храпа и ночного апноэ. Человек может даже не проснуться, потому что не слышит, и соседи по комнате также могут не слышать эти симптомы и неритмичного дыхания, которые потом можно было бы возродить, если вовремя разбудить соседа. Но, к сожалению, этого не происходит. Те же самые симптомы усиливаются, то есть ночное апноэ при применении обезболивающих средств. Здесь нужно очень часто обращаться к нашей программе, если человек вынужден по каким-либо причинам пользоваться снотворными или обезболивающими средствами. Тогда никаких рисков, связанных с борьбой по возникновению храпа и апноэ, не возникает. Мы предлагаем довольно простую программу для борьбы с вот этими довольно угрожающими и скрывающимися за простым словом храп явлениями. Вы видите перед собой первую программу, которая выполнена для базы аппаратов Дельта. Программа довольно длинная, вы видите, целый месяц занимает первый вводный даже блок. Если человек никогда не пробовал пользоваться подобными программами, то здесь тактика такая. Еженедельно, ежедневно вы выполняете блок программ, относящиеся к этому этапу. Каждая программа выполняет свою собственную роль и снижает те риски, которые непосредственно стоят за формированием храпа и апноэ. После небольшого двухнедельного перерыва, опять же, естественно, здесь важно, положительное ли возникновение динамики этого процесса или нет, то вам придется повторить эту программу и снова через некоторое время сделать 2 или 3 таких блока. Только в том случае, когда вы уже полностью уверены в том, что действительно исчезла эта неприятная ситуация, вы можете действительно бросить выполнять эту программу. И, наконец, программа борьбы с храпом и ночным апноэ – это
аппаратура, работающая на базе универсала. Здесь вы видите естественные программы, касающиеся и тех вирусов, о которых я уже вам говорила, вызывающие те самые очаги, неприятные очаги вирусной и бактериальной инфекции в носоглотке, мешающие акту дыхания и исчезновению храпа. Действительно, здесь есть и программы, нормализующие программу сна. Здесь они виднее, нежели в предыдущей программе. И непосредственно все центры, которые ответственны за формирование сна и поддержание мускулатуры носоглотки в тонизирующем, а не в расслабленном состоянии. Программа также встречается, построена из нескольких этапов, и действительно общий курс здесь рассчитан даже по дням, потому что каждый 1,5 месяца с повторением цикла в течение нескольких. Сделайте небольшой перерыв, например, неделю, 1,5 недели, и вновь повторите этот блок. Так же, как и в первом случае, мы рекомендуем людям с полным, так сказать, настроем к храпу выполнить этот блок несколько раз, 2-3 раза. Тогда действительно при дисциплинированном выполнении этой программы вы можете достигнуть искомого результата.